В середине декабря уходящего года некоторые абхазские топливные компании столкнулись с проблемой ввоза в республику оплаченных и задекларированных нефтепродуктов. По словам таможенных органов, причиной стало постановление правительства Российской Федерации от 16 декабря 2023 года, наделяющего компанию «Роснефть» и ее дочерние предприятия исключительным правом на осуществление экспортных поставок нефтепродуктов в Абхазию и Южную Осетию. Поэтому деятельность некоторых АЗС на территории Абхазии была приостановлена. За этот период с начала после праздничных дней мы уже имели определенный объем заготовки, отгрузки этого топлива на январь месяц, который должны были оплатить, и оно должно было уже выйти. Это сбилось. Теперь мы не подаем заявку на февраль, мы не подаем заявку уже, соответственно, на март месяц, только по производству этого продукта для наших нужд. Теперь это период, когда мы максимально стараемся наращивать свои объемы запасов, чтобы летний период времени мы прошли без перебоев. Мы уже сбились. Все это время Министерство экономики Абхазии ведет переговоры с Минэкономразвития России, чтобы ввести в республику оплаченное по контрактам топливо. Было направлено письмо заместителю министра экономического развития России Дмитрию Вольвачу. В результате 22 января правительством России было принято постановление, изменившее решение от 16 декабря, что позволило ввести в республику нефтепродукты, уже прошедшие таможенную процедуру оформления. С представителем ФТС России я связывался сразу, как только получил информацию о том, что постановление правительства изменено. Он тоже заверил меня в том, что будет оказывать всяческое содействие, чтобы принятое решение в более ускоренном порядке было доведено до ФТС России и, соответственно, вступило в фактическую силу. Также на границе находятся товары, которые оплачены, но не прошли таможенное оформление. Кроме того, имеются железнодорожные поставки, которые нужно оплатить. В этом направлении, по словам НАНБА, тоже ведется работа. Мною было направлено письмо на имя заместителя Министерства энергетики Сорокина с просьбой оказать содействие в том, чтобы те вагоны, которые простаивают все это время, не облагались штрафными и иными санкциями. Коллеги в устном порядке сказали, что попытаются помочь с этим вопросом тоже. На комитетском заседании обсуждался вопрос возможного обращения к депутатам Государственной Думы. Была создана комиссия. Если мы можем где-то повлиять, делегация поехать, поговорить, письмо написать, обратиться. В рамках встречи министр экономики Кристина Узган рассказала, как развивались события на топливном рынке в течение 2023 года, пояснив, что прежде всего абхазскую сторону беспокоил рост цен на топливо. Был проведен ряд переговоров и встреч. Кроме того, вопрос был вынесен на уровень межправкомиссии. В декабре 2022 года в рамках встречи сопредседателей межправкомиссии данный вопрос обозначался как особо актуальный. В результате встречи было дано поручение Минфину, Минэнерго, Минэкономразвития России проработать вопрос, определяющий возможность выравнивания уровня цен на розничном рынке Республики Абхазия с уровнем цен в Российской Федерации. Так была обозначена изначально проблема. Далее, уже в феврале 2023 года в рамках протокола встречи, в рамках рабочей поездки в феврале 2023 года, в рамках приезда заместителя министра экономического развития Российской Федерации обсуждался данный вопрос, где российская сторона предлагала наделить исключительным правом компанию ПАО «Роснефть» правом поставлять нефтепродукты в Республику Абхазия. На что, соответственно, в марте 2023 года Министерство экономики направило официальную позицию, в котором выразило несогласие с данным подходом. Могу процитировать конкретный текст письма. Предлагаемый подход на деление исключительным правом поставок нефтепродуктов в Республику Абхазия единственного поставщика в рамках протокола о внесении изменений в соглашение может ограничивать предпринимательскую деятельность. И по результатам проведенных консультаций с участниками
рынка и уполномоченными органами Госуправления Республики Абхазия, такое ограничение приведет к сокращению количества участников рынка, соответственно, и количеству занятых, что приведет к конфликтной ситуации. Письмо Министерства экономики от 30 марта 2023 года. Значит, о чем в данном случае речь идет? Речь идет о том, что такое изменение предполагалось изначально предусмотреть в рамках внесения изменений в соглашение о режиме торговли. Соответственно, абхазская сторона данный подход не согласовала. Далее, в рамках встречи сопредседателей межправкомиссии в Абхазии непосредственно в июне 2023 года данный вопрос также был обозначен как позиция российской стороны относительно возможности наделения компании «Роснефть» исключительным правом обеспечивать поставки в Республику Абхазия. На что 31 июля 2023 года Министерство экономики также направило отрицательную позицию по данному вопросу. Цитирую. В случае принятия решения об единственном поставщике есть риск возникновения перебоев в поставках нефтепродуктов и формирования дефицита. Это будет обусловлено необходимостью формирования новых контрактов, согласования объемов и формирования отгрузок, что в условиях этого периода приведет к длительным срокам поставок из-за высокой загруженности южного направления российских железных дорог. При этом напоминали о том, что соответствующая позиция абхазской стороны направлялась ранее. Учитывая отрицательную позицию абхазской стороны в данном вопросе, Минэкономразвития России направила в Минэк Абхазии проект изменений соглашения о режиме торговли. В данном случае изменения в это соглашение касались двух вопросов. Как вы знаете, в августе, если не ошибаюсь, вышло постановление правительства Российской Федерации 1538, в рамках которого значит, товары, экспортируемые в Республику Абхазию в том числе, значит, к ним применялась экспортная пошлина и до сих пор применяется в размере 7%. Для урегулирования данного вопроса мы провели необходимые консультации и пришли к выводу, что необходимо внести изменения в соглашение о режиме торговли, которое бы сняло этот вопрос. Эта позиция была согласована, по ней могу потом сказать далее, и российская сторона направила нам эти изменения с учетом как раз вопроса касаемого нефтепродуктов в том числе, где предлагала наделить компанию «Роснефть» исключительным правом. На что Министерство экономики Республики Абхазия 29 ноября 2023 года направила в Минэкономразвития протокол изменений, который не предусматривает наделение исключительным правом ПАО НК «Роснефть», и предоставила список участников топливного рынка, обеспечивающих ввоз в Республику Абхазия нефтепродуктов и их контрагентов на территории Российской Федерации. Значит, здесь у нас ООО «Алантоп», ООО «Алхан», ИП «Ашуба», РУПА ГТК, ООО «Апснеойл», ООО «Глобал Брогер», я сейчас скажу, «Глобал Логистик», ООО «Мурат», ООО «Саламандра», ООО «Русойл», ООО «РН Абхазия», ООО «Азид». Это мы определили тех участников оптовиков, которые ввозили на территорию Республики Абхазия топливо. Далее мы запросили у всех участников рынка их контрагентов и обозначили в своем письме всех поставщиков, которые экспортировали в Республику Абхазия топливо. В данном случае речь шла о ООО «Татнефть АЗС Центр», ПАО НК «Роснефть», АО «Таиф НК», ООО «Газпром нефтехим Салават», ООО «СЭД Сызрань», промышленная нефтяная компания «Волга Альянс», «Газпром нефть МНПЗ», «Славнефть Янос», «Газпром нефть ОНПЗ», «Газпром переработка». Это все контрагенты, с кем работают наши участники топливного рынка, где Министерство экономики обозначает свою позицию, что такой подход уравновесит участников рынка в наличии конкуренции и не будет ограничивать их предпринимательскую деятельность. Это датировано 29 ноября 2023 года. Далее, как известно, 16 декабря вышло постановление правительства Российской Федерации, о котором абхазская сторона узнала непосредственно, когда компания «Азид» не смогла завести свои цистерны. Это было 21 декабря.
Соответственно, мы встречались непосредственно и в Министерстве экономики, встречались и на совещании у премьер-министра, где обсуждали данную проблематику. Значит, также обсуждали вопрос того, что будет проведено совещание, ассоциация топливников будет собираться и будет высказывать свою позицию. Все участники этого процесса прекрасно знают о том, что абхазская сторона не поддерживала такой подход и была за то, чтобы сохранить в данной ситуации ту конфигурацию внешнеэкономической деятельности по линии поставки нефтепродуктов, которая была. Кристина Узган рассказала, что в завершении 2023 года Министерство экономики Республики Абхазия направило всем крупным поставщикам уведомление о том, что необходимо обеспечить компании запасом топлива. Направила соответствующее уведомление всем поставщикам крупным о том, чтобы в случае недопущения, значит, перебоев в зимний период, учитывая, что длительные каникулы и так далее, чтобы обеспечили необходимый запас топлива. Это, если не ошибаюсь, было, по-моему, в начале ноября. И, соответственно, все компании заказали топливо. Это и РН Абхазия, это и Азит, это и Алхан, и другие участники топливного рынка, и непосредственно Апснол. Почему и у нас получились такие серьезные остатки нефтепродуктов, запасы, которые сегодня есть, и те вагоны, которые фактически не смогли ввести из-за принятия решения правительства. Это необходимость данной ситуации, наличие запасов позволяет нам избежать дефицита нефтепродуктов. И учитывая, что графики поставок всегда меняются, запасы нужны. И те, кто занимаются развитием сети АЗС, для них нефтебаза – это обязательное условие функционирования. Они не могут хранить свое топливо в маленьком количестве, иначе компания не может системно обеспечивать нефтепродуктами свои АЗС. Это обычный коммерческий подход в данной ситуации, как сделала бы любая сетевая компания, которая имеет АЗС. И в данном случае связывать эти два факта в то, что речь шла о том, что будет вводиться такое решение, на мой взгляд, не совсем верно. Всю историю событий я вам рассказала, как раз это говорит о том, что абхазская страна была против такого решения. И то, что это решение не было реализовано в рамках внесения изменений в соглашение о режиме торговли, как раз говорит о том, что абхазская сторона на это решение не шла. Поэтому вышло, соответственно, постановление правительства Российской Федерации. Депутат Дмитрий Маршан считает, что необходимо было провести внеочередное совещание межправкомиссии. Однако, по словам Джансу Хананба, это не дало бы иных результатов. Никакой целесообразности нет в проведении межправкомиссии. Уровень принятия решения не тот. Решение правительства никак не может быть отменено решением межправкомиссии. Просто ставить вопрос об отмене решения правительства Российской Федерации тоже будет не совсем корректно. Потому что данное решение, да, оно негативное для нас, оно очень серьезно усложняет нашу с вами жизнь, но эти люди, то есть российская сторона, трактует это как борьба с серым экспортом, борьба с внутренними проблемами, которые в какой-то степени касаются вопросов обороноспособности страны. По существу вопроса эта информация очень важна. И говоря о межгосударственных отношениях, мы должны, естественно, все за и против взвешивать. Вопросы, касающиеся проблем с поставкой ГСМ в республику и их урегулировании, активно обсуждаются уже более месяца. 25 января текущего года вагоны с топливом вошли на территорию Абхазии. Один из участников топливного рынка, Азит, сообщил о своем открытии со второй половины дня. Гугут Савардани, Абхазское телевидение.